Всем привет! Вы на канале Сэш ТВ. Сегодня покажу, как завязывать пояс на дзюдо по-мастерски. Сейчас. Подождите. Так, что за фигня полоска? Ой, батарея. Короче. Как сделать, чтобы завязывать пояс по-мастерски из дзюдо? Сейчас я вам покажу. Где я тут видел? Вот. Я это видео уже смотрел, и третий способ не очень. Ставьте большие пальчики вверх. Всем спасибо. Всем пока.